Всем доброго времени суток, с вами Александр Кондрашов, и мы продолжаем проходить второго Макса Пейна. У нас второй. Я не помню, был уже, по-моему, был один кошмар, это второй, получается, кошмар Макса. Мона, стой! Моя шишка дымится, Мона! Погаси огонь страсти моей! На пороге смерти я могу думать только об одном, как бы влупить тебе, Мона! Дай засадить тебе, детка! Макс! Да-дай. Think, damn it. Think. Wait. Just wait. I can figure this out. I can explain this. I can fix it. I can make it better. Think. Параноик. Паранойя. Именно параноик. Параноид это параноик. My wife. We shot them. Безумие. I buried them under the rose bush in the backyard. I'm sorry. Вот касательно того, что типа он убил свою жену и дочь, он считает себя виноватым, это да, да. Тут, как говорится, вопрос, ну блять, вот это вот все остальное. Безумие. Шизофреник. То, что должен выглядеть по-другому, да, мужик, это. А, кстати, попадался мод, где меняют лицо во второй части на этого, на тоже сами ЕРВИ, но, блин, там прям плохо сделано, серьезно. Господи, как я ненавижу эту фразу. Give it to me, это, блядь, из вообще из такой стандартной, унылой порнухи вот эти фразы. Я не знаю, что с самым Лейком случилось в этой части. То есть визуальное повествование прекрасно, опять же, играется хорошо, хоть и Мона Сакс. Не, я считаю... Опа, Макс получился, прикольно. Stay out of this, Max. You're only making it worse. You've been suspended. She's one of them. She's here to kill me. I'm doing my duty. She is a fugitive murder suspect. I'm taking her in. She resists. She gets shot. Easy. Back off, Payne. No, Mona. Winterson. Gunfire! This way, fast! Go. Go, run! Фу, ничего не видать. Здесь там в бравуру постреляли уже после того, как он очнулся. Начинается эта игра с того, что он очнулся от этого кошмара. The cleaners, Abby Finn, Senator Gate, Mr. Corcoran, they were just peripheral noise surrounding the case. Winterson's murder was what it was all about. The cost of passion, my courtship of Mona Sacks, my case, my crime. It wasn't about finding the killer. I was it. It was about looking for a deserving patsy to pin the blame on.
Max, she is a murderer. Max, she's after us. She's one of them. Max, it's your duty as a detective. Duty? That's the best you can do. Back off, too late, Max. You are under arrest for murder. Winterson's I'm doing this for Max, you, Max. Dearest of all my friends. Brad. Too late, Max. You are under arrest for murder. I'm doing this for you, Max. A bullet in the head. And in the game. Особняк сейчас. You come to amidst the wreckage of your own making. You stay there, eyes squeezed shut, afraid to move, hoping to bleed to death. Or do you crawl out, help your loved ones, make sure the fire doesn't spread, try to fix it? This is your final warning. We have surrounded the building. Drop your weapons and come out with your hands above your head. All this time, we got the fable of Sleeping Beauty wrong. All units are in position. We are ready to go. Prince didn't kiss her to wake her up. No one who slept for 100 years is likely to wake up. Okay, people, get ready to go in. We are gonna hit the place. It was the other way around. He kisses her to wake himself up from the nightmare that has brought him there. Прощай, американская мечта, глава 1, живучий упрямец. When I had woken up in the hospital earlier tonight, I had thought things couldn't get any worse. I was wrong. Fast forward from that to Winterson's body at the hospital morgue. I was a murderer. A cop killer. There are things in life you cannot choose. How you feel. I had lain at the bottom of the hole long enough. Too long. Give up! You have nowhere to run! The cleaning company commandos were coming for me. I needed a gun. I needed to get past them. Hope the painkillers were enough to keep me on my feet. Miller! Victim here! Все, отлично, оружие у меня. Now he was there, making a run for it. Yeah, did some gas bottles trying to get him. At the moor. I've got him trapped down here. Okay, hurry, over and out. You're putting off the inevitable. You'll get in sooner or later. Open up! You're just making this harder on yourself, Payne. Open the door. There were no guns at the morgue. I had to get past him to fight him. А как я буду с ним драться? У меня же... Драться чем? Макс. Че, серьезно? Мне надо просто так вот прыгать туда и все? Окей, ладно. Вот это я вообще не помню. А, понял. Ой! Да, окей, тратится, все окей. Ой! Все нормально. 4-то не хочу. Я бы и там долбился, проходил бы нормально, если бы, блять, оно отключалось по-человечески. Ага, тут мы были. Мы были, да. Вот туда нельзя было сходить. Ладно. Сам ты ступид фак, зачем ты мне такие слова говоришь? Опа. Down. Did
missing. Mr. Payne. Mitchell, he's here. Get him. What are you doing? Ну, пока не выясним нужную последовательность, куда бежать, ничего не получится. А? Да, бля, куда бежать-то? Здесь больше некуда. Карточку шумно, знаете. Окей. Security guard had dropped his gun in the doorway. If I could get to it, I could fight back. The dead security guard had dropped his gun in the doorway. Ну да, да, господи. The dead security guard had dropped his gun in the doorway. If I could get да ёбаный в рот, блядь, дай ты хоть передохнуть-то, ебать тебя в сраку. The dead security guard had dropped his gun in the да doorway. Пиздец, он знает, if где, охуеть, блядь. I could fight back. Вот это охуенно, блядь, я считаю. Это просто охуительно. Да, рулям, блядь. Блядь, хотел вот игра на, блядь, забить какие-то идиотскими идеями, блядь, Макси Пейни, стелс момент, чтобы... If I could get to it, I could fight back. Ёб твою мать. Серьезно, стелс элемент, блядь, в Макси Пейни, охуеть. Ну, блядь, беги, ебана. Конец-то, блядь. Ой, пиздец. Не знаю, меня прям раздражает эта хуйня. Тебя так на второй части бомбить, что будет на третьей? Которая некоторые говорят, она полная хуета. Кофейку бахнуть нельзя, да? О! Сколько там? 5. Давай попробуем. Ой! Что у меня есть? Да. Так, окей, значит, вот этого еще патрончиков немножко, да? Я, пожалуй, я его пока возьму. Good boy. Hey, stay back. No.
wasn't charged, but still woozy from the drugs. I had to escape. I couldn't let them stop me. He's coming. He's coming. Get away! Get away! О, да, плоские текстурки. Feller had plenty of time to take care of Payne. After half an hour, we break out the heavy artillery. That was the plan, and we are sticking to it. I'm saying this is a mistake. I'm saying we should have done this sooner. It was getting stuffy in the van. Так, стоп, по-моему, была еще дверь. Заперта. Бля, я забыл, да? Это у меня. Это у меня ВКонтакте там был открыт. Все, ладно, значит. Значит, туда никуда нельзя, все. Блять. Зачем вы так делаете, ребят? Страшно, очень страшно. Мы просто не знаем, что это. Мы знали, что это, а мы не знаем, что это. Ну и дебил же тоже. Ну ладно, он меня успел убить. Дебил не дебил, а убить он меня успел. А, бля. Так, восстановление, здесь люди проходят. И жалко, такой эпик пропал, когда чувак кинул гранату сам к себе, и... но все равно успел убить меня. Но опять же, ну, с другой стороны, было довольно логично, то есть не было такого, что, знаете, типа, надо найти оружие, чтобы сражаться с этим парнями. Открываешь шкафчик, в каком-нибудь шкафчике в больнице лежит оружие. Нет, там, типа, вот убили охранника, и у него можно забрать. В этом плане нормально. И скорее про сам момент. Макси Пейни, кусок со стелсом. Условно. Это не столько стелс, такой. Кажется, именно просто стелс бы какой-нибудь с глушителем, было бы, наверное, нормально. Of Lords and Ladies, brought to you in part by Castling Insurance Companies. My lord, I will marry her. My mind is made up. She will be my lady. Over my dead body, brother. That harlot will never soil our family name. You have no right to call yourself a lord. I am here to do the duty of a sheriff's heir. You have insulted my lady for the last time, my lord. I demand satisfaction. As you wish, little brother. Angel! No, my lord! Nothing good can come of this! Villain! My lord, I beg of you! My lord, brother, heed her words. Maybe we can yet solve this peacefully. Have at thee! No! My lord! Brother! What have you done?
Anton! Brother, you have slain me. My lord, we are lost. My lady, what have I done? All is lost. What have I done? Lords and ladies, continues after the break. Эх, господи, так. Что ты ждёшь? Ох, ебать. Так, а чё у меня тут есть-то? На самом деле, более-менее самое эффективное. Ну, а значит, надо делать по-другому. Я не собираюсь. Под рекламу оружия это эпично. Так, 49 34 30. О, ну да. А ладно, давайте вжарим последнюю, да поехали. Да, и в 5. Да, блядь, наверное, нажимаете, блядь, на писька он не прыгает. Вот это так раздражает, когда в играх ты нажимаешь кнопку, знаешь, что-то делать, а персонаж не делает. Так. А, о, извините, да, я забыл. Я что-то по аналогии с первой частью. Да сука, блядь, ты будешь кидать нормально или нет? Молодец. Давайте, пацаны, сами по себе. Чуваки, вы серьезно? Я не против, ребят, хоть все хоть друг друга вообще все поубивают. Че, серьезно? Ты один из того, ты дурачок. Не, мужик, давай иди сюда, я не хочу с тобой тут. Че ты ржешь? Вот это да. Пацаны взяли и всю за меня сделали просто всю работу. Пацанов, конечно, можно положить, это... Нет. Да, и, кстати, у этого автоматика, вот видите, у него же на четверке там вот... Да, блядь, четверка. А, у него же есть прицел, и оказывается, что да, его тоже вот можно делать вот так. At the construction site, I had been ready to give myself in. There would have been no answers. No second chance. Nothing would be fixed. I had to solve the case on my own. Да погоди, там оружие же в фургоне. Какого хера меня выкинуло-то? Блядь, я ни в комнату не зашел, ни в фургон. Still the answer. Ой, да. Glimpses of her out of the corner of my eye. Все крутилось вокруг меня, да. Everywhere I went.
I was trying to trace her path, recreate the winding course of the magic bullet in her head. I couldn't find her. I drove out of the city in the direction Mona had pointed me, to a man who specialized in answers. The architecture of Alfred Woden's manor had its origins in European darkness, along with the Inner Circle. Mr. Payne, I've been expecting you. The only true reason why men fight wars, love. The score on Mona Sachs? Next question. Fine. Why is the Inner Circle trying to kill me? I am dying. Cancer. Power has leaked through my fingers. There was a rebellion. A renegade faction has pushed the society into a civil war. Everyone who resists is assassinated. We have been reduced to fighting mob wars. Vinny Gogniti? Vladimir Lem. I knew the answer before he told me. Vlad had lied. Cleaning company commandos were his men. Vladimir Lem has belonged to the society for many years. Gogniti is going to die in the hands of the Inner Circle renegade. Then he is coming for me, his one-time mentor. Так же пафосно ты разговариваешь, мужик. I left Woden at the door of his panic room. Где субтитры? By talking of fate, Vlad had been asking for my blessing to his plan to murder me. I've been keeping to the backbeat, reacting to Vlad's moves, cleaning up after him. No more. И опять мы в старый этот Рагнарёк. Maxwell's demon has taken Bicycle Helmet Girl to his secret mothership, hidden behind the moon. To save her, Captain Boy must brave the cold void filled with demons' nefarious minds. Bases loaded. Fastball! I can't stop thinking about Gagnetti. Has he gotten the boss's gift already? Tick, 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 kaboom! It's going to blow his head. Once more, Captain Baseball Bat Boy has escaped Demon's trap. But can he save Bicycle Helmet Girl before Maxwell's demon turns the world into a dreaded closed system? A Hollywood franchise that goes perpetually on forever? Go. Там, наверное, подойти как-то к телевизору, там субтитры появились, ну. Потому что предыдущий это мультик смотрел. После тех мега бронированных пацанов здесь хотя бы это. Заткнись. Эти парни хотя бы не такие плотные. Который раз мы уже в этом особняке, а? Раньше был баром Рагнарёк. А, да, вот наконец-то дробовик. Так, 78, 30, 30. Пока давайте с ним.
На всякий случай, мало ли где что еще было. Да, вот здесь, видите, у них уже вот эти вот дробовики, то есть в первой части был Джекхаммер, который в многие игры пихают, на который нигде толком, даже толком, вообще нигде на вооружение не принят, вообще он неудобный и так далее, вот, а здесь уже нормальный помповый дробовик, не помповый, ну, конечно, больно. Многозарядный автоматический дробовик. Ага. Так, там вроде все. Теперь все. Ща парни повылазят тут. Современное, ебать его, в рот искусство. Так, окей. Смысле? Окей. Мне казалось, там больше патронов. Так, стоп, а там что? А, или с двух сторон можно просто одно и то же пойти? Я уже не помню, насколько там хорошо все. Дезерт там, да. Мужик с тем же дробовиком должен быть, я его здесь прибил, помню, наверху. О! Страйкер, страйкер называется. Страйкер же. Ну, прям его оружие не вижу, но не важно. Так или иначе, патроны мне к нему дали. Окей, поехали. Здесь, пацаны, да, Пейн здесь. А, или вот он. Да, вот он, вот он. Все окей. Тоже какие-то пушки стоят. Кстати, в этой части гранатомета нет, судя по тому, что когда пароль набирал, там все пушки появились. Я думаю, что, честно говоря, пароль просто на бессмертие, там еще все оружие. Господи.
Главное, ракетницы какие-то есть, ракеты, а самой ракетницы нет. Ну или она по паролю не попадается. Так, 40 вам пока еще осталось. Так, а тут сколько? 210. Что, потихонечку на... Че? А, ловушка? Да, пацаны, вы что-то как-то это... Я, конечно, все понимаю. Нет. Все сидит. Че? Кто это так метко? Окей, давай возьмем его. Бля, не дышу, ты место постоянно между жопу на нем держит. О, блин, извини, мужик, я не хотел. Бля, надо было его зафоткать. Надо было скриншотик с этим мужиком сделать. Я соображаю, надо уже пойти. Хотя норм, да? Сын, где? Ребятки. Солдатушки, браво, ребятушки. Да ебать, где? Где-то вот тут, да, за этими вот хуёвинами. Чего? Где ты? Выйди, покажись, а с нами честно подружись. Да ёпта. Пошел ты нахуй, серьезно, с тобой еще. Ты грубый. Грубий. Вот, блядь, вот что это такое? Ты хочешь сказать, я не... Знаешь, я стою на месте просто. Так, ребят, мне патрончиков, ой, даже не патрончиков, честно говоря, а аптечечку. Окей. В прошлый раз тут валяется, да, когда мы сюда приходили? Окей. Водка! Пацаны, да что ж такое? Эх, ребятушки, аптечка мне нужна! Эй! Так, туда можно сесть. Шесть гранат уже. Давайте поставим гранаты. Главное не забывать про то, что у меня сейчас стоят гранаты, а не удар рукой, допустим. Cleaning
company vans, the cleaner jumpsuits, the illegal firearms, the hard evidence that proved Vlad was behind it all. I have slain my brother. All is lost. I am a lord no more. Я больше не лорд. Men, capture them. Блин, выглядишь охуенно. Мама? Yes, good, good. My precious boy, a noble lord is dead. A vile crime against our illustrious name. A crime that shall not go unpunished. My lord! Unhand her, you brutes! Yes, good, good. Men, let her go. Aye, my lady. Good. Good, my dear girl. You seem faint. Do sit down. Rest. Here, some wine. Drink. It will bring color back to your cheeks. Thank you, my lady. No! Do not drink, my lady. Valentine. My lord! Allow me. Mama, I drink to the memory of my brother. My lady, I drink for you. No, my son, that is not for you. Men, stop him. Too late. I have swallowed the bitter poison. I am dead so that my lady can live. With this deed, I prove myself a lord. My lord? No! Fire! Fire is loose! My lord! My lady! Go! Run! Live! Mama? You are no lady. No, no, my son, no! Бля, если я вот эти картинки найду, я обязательно прививку чуть-чуть возьму в этой серии. Совсем маленькие, вот в интернете, если буду. Я фотки в интернете нашел вот с этих, с комиксов некоторых. Я думаю, как повеселились они знатно все это, конечно, записывая. Что-то я хотел сказать. А, что Сэм Блейк, по идее, мог бы стать мемом задолго до Леонардо Ди Каприо, который протягивает бокал. Он бы мог стать чуваком, который протягивает бокал. Okay, поднимает бокал. Somebody, anybody, get in here, tell me! I can't steal your gunshots! Is she still coming? Stop her! She could be headed here, to the office! Чё, до сих пор никто не передал по рации ни один хуй, что это не она, это я пришел? Ребята, ну обижаете. Уже мега криминальная организация. Уже есть. Ой, спасибо, что предупредил! Вы так любезны. Маю! Вот такая дверь, выделяющаяся свет из-под нее. Нет? Ну ладно. Где была гранатка-то? Да хорош. Только что же было, чтобы боекомплект гранат полу. Давайте, давайте. Окей.
Блин, знаете, эти позы, в которых они умирают, такие типа «Привет!» «Пара-бара-пам-пам-пам-пам! Привет!» «Пара-бара-пам!» Is it over? Did somebody get them? Are they dead? Is it safe? Vlad and Mona were on a crash course. If I'd find one, the odds were I'd find the other. Vlad was after Vinny. He had left me a map to follow. You have one new message. Vlad, it's me. Where are you? I need you. I'm on my way to the construction site now. Winterson? I'll do it. I'll take care of them both for you. Здесь тоже любовь, понимаете? I don't know. Is this a crime? Is it against the law to be happy? They haven't seen you with my boy. Haven't seen you with me. Miss you. Call me. Вообще-то с тобой, с моим мальчиком, а не с тобой, мой мальчик. Building on the mask cracked to reveal the rot underneath. Winterson's confession didn't wash away my guilt. It made me feel worse. I had a meeting scheduled with Vlad at Vinny's place. Still a couple of blocks away from Vinny's place. I had to get moving. Oh. Z. Пока никто не идет. Ладно, давайте на этом сегодня закончим. А, да, кстати говоря, там еще был такой момент, что помните в начале там уборщик, который говорит, типа, пройдите туда-то, только после вас, и Пейн заходит такой и все такое. На самом деле, этого уборщика можно сразу застрелить, когда он открывает нам дверь, и Пейн говорит, что, типа, я знал, что он, я догадался, типа, что он ведет меня в ловушку и что-то в таком духе. А пока что ссылка на поиск в описании. Подписывайтесь на канал, вступайте в группу, подписывайтесь на канал по обзорам фильмов, на канал автора музыкальной темы. На канал Маргарита Ванизбекова, Душевные игры, Роза в процессе, Cup of Creep, мой телеграм-канал. По возможности, да, поддержите канал материально, жмите на колокольчик и всякое такое. Все, всем пока. We'll be right back.